Меня вчера спросили, ты ее любил? И знаешь, я недолго думал над ответом. Я промолчал. Хотя на самом деле говорил, как говорил с тобой, гуляя до рассвета. Я промолчал, и в тишине гремел ответ. Так сильно, что внутри сводило вены. Я промолчал и после, слыша твое «нет». Я так молчал, что содрогались стены. Я раньше думал, что Джульетта – миф, Ромео – плод шекспировских видений. Теперь же в сердце от осколков рифы и каждый вдох, как тысячи лишений. Если в повести любовь побила зло, навеки смертным подарив свободу, то в жизни, друг мой, мне не повезло. Я без нее живьем иду под воду. Хотя бы знаю, что теперь искать. Спасибо и на том, как говорится. Чтоб так же громко смог я помолчать. И так по-настоящему. Влюбиться.